Моя Лёлечка. Вкусно. Да, а я и не знала. Вкусное печенье. А, ну и вот так вкусно. Ты придумщица. Да, Да, моя Лёлечка. хорошая моя. Спасибо, лапочка. Да. Кирочка, Ира. ты где? А вот она. Красавица. Кашу варим? Заходи. Давай. Спасибо. Печку включили. Иди. Чай будем пить? Чай. Ты где? Ира. Ты где? Алло. А вот она. Целовачка. Любимая моя. Моя кохана. Есть. Рыбы-зябы. О, Что ты расскажешь? что это? Стишок? Что ты, поросенка? Давай. Честно, Стишок. я кто? Чу-чу-чу. Чу-чу-чу. Давай. Посылочка. Поцеловачка расскажет стишок. Давай. Мишка косолапый по лесу идет. Курить нельзя, гулять можно. Все. Давай. Расскажи стишок. Ежи. О. Покарми. Вся. Нет, стишок. Кашель. Кашляешь, это Как понятно. в ротике. Плюнь. Тьфу. Посела. И плюшечка. Чик-чик-чик-чик. Укушала. Покушала. Нравится. Танцуют все. Та-та-та-та-та. Тарара. Тарарарара. Чик-чик-чик-чик. Красиво. Моя умница. Да, потанцевали. А стишок? Ты посмотри. Давай. Ку-ку. Ку-ку. Мамочку. Давай. Ну, будем рассказывать. Все так вроде. Как? Как в роте рассказывать не будем. Гулять? Гулять? Ну, пойдем.